some reading or talk, prasadam. That's the program. We only have one program. That's what it is. As long as we do that, then everything turns out well. For today, he's still Sasha or Alexander. Tomorrow, mm-hmm. It's got your famous Nike quote. Right. If that applies to anything, it's Krishna consciousness. Лозунг just do it, говорит. Если к чему-то этот лозунг и верен, то только в отношении сознания Кришны. Just do it. Don't hesitate. Просто делайте это. Не медлите. Just do it. Просто делайте if it's это. Krishna, если это сознание Кришны. If it's not, если нет, don't. То не надо. Huh? Why? Why? Because oh, because Krishna's worth it. Your guru is worth it. Vaishnava Seva is worth it. Почему? Потому что Кришна этого достоит. Потому and что you in connection with guru, Vaishnava, become valuable. И тогда благодаря вашей связи, вашей севе, гуру, вайшнаву, все это становится ценным. Total indulgence, zero guilt. That's hard to adjust. In Krishna consciousness. Yeah. No, that's Krishna's position. The supreme enjoyer. And unashamedly, the supreme enjoyer. We benefit from, like, from Krishna's whims, because he's the absolute good, then even his whims are good. So prepare to surrender yourself to the whimsical absolute. А еще один рекламный лозунг «Позволь себе все, никакой вины» — это уже сложнее применить, на самом деле применимо только к самому Кришне. Он выше наслаждающийся, он бесстыдно наслаждается. И, как объясняет Гуру Махарадж, Кришна занимает центральное положение, и если мы направляем все на него, все наши усилия, тогда все приходит в должное состояние. Why does he steal butter and yogurt? Почему Кришна ворует масло и йогурт? I mean, you would think, who's omnipotent? What is his problem with yogurt and butter? Why does he have to steal it? I thought he can go butter and make butter or yogurt and oceans of yogurt. Ведь если подумать, он же всемогущий. Если подумать, он же всемогущий, значит, казалось бы, у него не должно быть никаких проблем. Казалось бы, должно быть, что он скажет просто масло, и появилось масло, йогурт, и появился йогурт. Целый океан йогурта, кстати, такой реально существует. Просто в качестве примечания. Because when gopis complain to Yasoda about Krishna's yogurt and butter stealing, Yasoda says, leave some out in your house, and then he can just take that. Потому что когда гопи жалуются на то, что Яшоде, на то, что Кришна ворует у них масло и йогурт, она говорит, ну просто оставляйте снаружи дома для него, чтобы он это брал и не пробирался к вам в дом. And they say, no, you don't understand. Your son, he likes stealing. И они объясняют, нет, вы не понимаете, вашему сыну просто воровать нравится. That's Krishna's play. Это игра Кришны. His whimsical play, but within that is our good fortune. Это его игра, его прихоть, но в этой прихоти заключена наша удача. We're still here glorifying Krishna for his stealing. Мы все еще здесь, но мы прославляем Кришну за то, что он ворует. And Guru Maharaj said, what does he want ultimately? Our hearts. И как говорит Гуру Махарадж, чего в конце концов хочет Кришна? Он хочет наше сердце. I was thinking about this the other day. What does a jiva have to bring to the table to offer? Как на днях мы уже это обсуждали. В конце концов, что может джива предложить? Что она может дать? Nothing, really. Вообще ничего. But when your heart is enriched with devotion to Krishna, that is capable of capturing Krishna. Но когда ваше сердце обогащено преданностью Кришне, тогда ваше сердце способно породить что-то, что ценно для Кришны. And you'd think that it's redundant. No, there are already so many jivas, there are so many, why would Krishna be interested? И можно было бы предположить, что это было бы чем-то уже лишним. Ведь у Кришны и так уже есть много преданных, много слуг. Зачем кого-то еще добавлять? Because we're all unique, and when our hearts get enriched with devotion and express something, it's something that's never been expressed quite that way before. It's unique, it's charming, it attracts Krishna and his devotees.
Но мы души, когда наше сердце обогащено преданностью Кришне, тогда оно способно выразить нечто, что никогда ранее не выражалось именно таким образом. Поэтому Кришна заинтересован в сердце каждой, без исключения души. And that's what it means. Actually, every single individual soul has something invaluable to contribute. И это означает, что на самом деле каждая, без исключения из бесчисленных душ, способна сделать свой ценный вклад. So Krishna tells Arjuna, if you have a glimpse of your soul, you'll be amazed at what it's capable of. Кришна говорит, если ты хоть мельком увидишь свою душу, ты будешь поражен на то, тем, что у тебя есть. So it's Krishna himself who's saying it's ashcharya, astonishing. Сам Кришна говорит, это ашчария, это поразительно. And actually, he's all attractive, but this charms him. Он сам все привлекающий, но это поражает и привлекает его. And so, by the grace, when we come in connection with the Vaishnavas, Guru Maharaj, Prabhupada, Gurudev, they awaken us to this possibility, and then our lives suddenly have profound meaning. И когда мы обретаем связь с по милости Гуру, Гуру Махараджа, Шрила Прабхупады, Гурудева, то тогда тогда все это обретает для нас какой-то смысл, становится реальным. And we have to remember in our moments of doubt or frustration that our gurus have more faith in us than we have in ourselves. И в минуты сомнений, в минуты отчаяния нам следует помнить, что наши гуру в большей степени верят в нас, чем мы сами в себя. So if we will put more faith in them than we have in ourselves, then everything will be fine. Поэтому если мы будем верить в них больше, чем сами в себя, тогда мы будем в полном порядке. But like Gurudev would say, your future prospect is very bright. We believe in what he says, that it's true, and by his grace, that can become a reality. И когда Гурудев говорит нам, ваши будущие перспективы необычайно яркие, необычайно светлые, и мы верим, когда слышим это от него, это означает, что эта перспектива есть перед нами. Anyway, Prabhupada, he would love this festival, particularly he loves these kind of things. Так или иначе, Прабхупада, в особенности он бы оценил этот фестиваль, ему нравились такие вещи. And he, with great personal sacrifice, was living in Vrindavan, Radha Damodar, deities, Jiva Goswami, Rupa Goswami. Why would you want to leave there? You know, if you're in your final stage of life, as you know, a lifelong Vaishnava, going into internal, just stay there, do internal culture, leave the world, go into the upper world. But he fortunately for all of us, he couldn't, the voice of Saraswati Thakur was beating in his heart to take this, to save all of us. Ведь Шрила Прабхупада пошел на огромную личную жертву. Ведь он жил в Вриндаване, в храме Радха Дамодары. Там, где присутствует, там есть божества, там есть храм, там есть все, Джива Госвами, Рупа Госвами, все есть, казалось бы, чего еще искать. В особенности человеку, который находится на последнем этапе своей жизни, человек, который всю свою жизнь был вайшнавом, посвятил свою жизнь этому, и он мог бы счастливо отказаться от всего внешнего мира и посвятить себя достижению высшего мира, к счастью для всех нас. Он от этого отказался и пошел на огромную личную жертву, чтобы дать нам всем. So you never become a loser when you sacrifice yourself to extend Krishna consciousness to others. Never. You're always infinitely enriched by that sacrifice. Но вы никогда не будете проигравшим, если пожертвуете чем-то ради распространения сознания Кришны другим. В этом случае вы никогда, ни в коем случае не проиграете, вы всегда обретете больше. Sankirtan is described as a yagya. Sankirtanu описывают как ягью. Sacrifice. Жертву. There's the literal formal ritual, but Guru said really what it means is self-giving, self-sacrifice. Есть внешний формальный ритуал, но Гуру Махарадж говорит, о чем речь идет по сути, о самоотдаче. And Guru Maharaj says that's indispensable to personal development. И Гуру Махарадж говорит, подобное является обязательной частью личного развития. So these festivals is that opportunity we get
to share what we've appreciated about Krishna consciousness with others. That's the purpose of all of this. И на этом фестивале, на таких фестивалях, мы получаем возможность поделиться этим с другими, тем, что мы сумели получить, и в этом на самом деле смысл таких фестивалей. All the other stuff, it's just bait to bring people here. Все остальное это лишь приманка, чтобы чтобы привести людей сюда. And right on cue. Кстати. Jai Shlobhakti Bhimavadut Maharaj. Jai. Bhimavadut Maharaj never stops thinking of ways to entice the people to bring them here so they can hear something about Krishna. Бхагавадут Махарадж никогда не прекращает поиск новых способов, новых путей для того, чтобы заманить людей, для того, чтобы пригласить людей сюда и так или иначе дать им соприкосновение с сознанием Кришны. Don't forget why we're doing all of that. Не забывайте, для чего мы все это делаем. That's the purpose. В этом смысле. Пуджала Рагапат Гаурава Манге Матала Саруджана Дишайранге. It's so high and wonderful what we've been connected to by the grace of our Guru Varga. That's in the upper world, and here, where we live, we're allowed to do some seva. То, с чем мы соприкоснулись по милости нашей Гуру Варги, это в высшем мире, это нечто необычайно высокое. Но по милости наших учителей нам была дана возможность совершать какую-то севу, что-то практическое в этом мире, в служении высшему миру. To think, if Bhavadut Maharaj wasn't doing this, then this weekend would go by, people would be going to the park, doing so many things, but they wouldn't hear anything about Krishna. Ведь если бы Бхагавадут Махарадж не устроил всего этого, то эти выходные прошли бы обычным способом, то есть люди куда-то бы сходили, кто-то в парк, кто-то куда-то еще, но не получили бы возможности услышать о Кришне. But sometimes we become a little complacent or take it all for granted, but we should remember, this is like a sacred duty, responsibility. Иногда мы расслабляемся или думаем, что это что-то, что всегда есть, что само собой разумеется. Но на самом деле это священный долг, это священный дар. And we hear about all these problems in the world, and they need to be solved. Мы слышим о всевозможных проблемах в мире, которые нужно решать. Really, what Saraswati Thakur is saying with his Harikatha Dubrika, he's saying, the only problem, I'll phrase it another way, because he said famine, but saying the only prop shortage there is of anything in the world is talks about Krishna. Но Сарасвати Такур в своих знаменитых словах Харикатха Друбикша, он говорит, если перефразировать, единственный недостаток, если есть недостаток чего-то в этом мире, то это недостаток Харикатхи в этом мире, бесед о Кришне. Which is actually giving something to somebody, something valuable, substantial, permanent, eternal. И эти беседы о Кришне, они способны дать людям что-то вечное, что-то постоянное, что-то, что останется с ними навсегда. The world is the way it is, it's always been this way. А мир таков, каков он есть, и он всегда таким был. No one's gonna solve all these problems. They just take different shape. It's the same thing over and over again. Никто не решит всех проблем. Проблемы просто будут принимать все новые и новые формы снова и снова. So we shouldn't get distracted, waste our time and energy on that. Поэтому нам не следует отвлекаться и тратить впустую свое время и силы на это. But go with the Harikatha, Krishna Katha program. Нам следует следовать программе Харикатхи. If nobody came, it would still be a success. Даже если бы никто не пришел, это все равно был бы успех. Because we would be talking about Krishna, singing about Krishna, we would be doing this. Потому что мы бы говорили о Кришне, пели о Кришне, мы бы все равно обрели что-то. But guess what? Но угадайте, что? Maybe 25,000 people will come. Быть может, 25,000 человек придет. So, all the better. Чем лучше? And they'll get some opportunity to hear about Krishna. И они получат возможность услышать о Кришне. Take a little prasadam. Получить немного прасада. Why is prasadam special? Because Krishna tasted it. Почему прасадам особенный? Потому что Кришна его попробовал. Krishna's nectar personified. Comes in contact with him, it becomes nectarized. Somebody else takes that, they become nectarized. Кришна — это нектар собственной персоны. Если что-то соприкасается с ним, это нектаризуется. Если с этим чем-то соприкасается кто-то, он тоже нектаризуется. Nectarizing program. Это программа нектаризации. Reconstituting
the children of nectar. Восстановление в рядах детей нектара. Hare Krishna. Dhanavad. Pardon me? Three of them. Giri Raj? Uh-huh. Yeah, Vijay Krishna.